Зомбуячок тебя представляет. Поставь лайк на подпишись. Let's go. Война политика интересует вас эти темы? Война нет. А о а чем вообще? А, че? а политика? Так тоже. Зачем? Зачем Ну о а чем вы тогда общаетесь? О жизни. О жизни. Где живете? В Росоль. О, слушайте, я в Донецке, Ростовская область. А вы где слушайте. живете? Город Донецк, Ростовская область. А, Донецк. Я понял. Не Донецкая я... область, а Ростовская область. Я понял, понял. А, я я понял. город Тармоз. Это нужно а, по Да. Че, как у вас там жизнь? А, а че как? Аж как у, у вас за нефтью. Все. Да, что. Ну у нас что? У нас лишь один был прилет. Да так живем, как жили. Вам же паганов ну, ну. не прилетает. В смысле не не прилетает? Все, все прилетает. Как да, ни разу вы? ни разу не прилетало. У нас у, у нас, нас да все, прилетает. все прилетает. Да ни разу не прилетало за два с половиной года. Это кто вам сказал? Да. Наш губернатор или кто? Ну, помимо губернатора и СМИ, они не говорили о том, что были... Капитаны. Это, Это все обман. обман. У нас много чего прилетало и прилетает, прилетает до сих пор. Прилет был лишь однажды... Это, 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 все. это все обман. Прилет был лишь это... пролетарский, и все. Почему? Ну, когда горели нефтехранилища. А, а по заводу дерева... Да не, говорили, что все сбили. А, ну да. <laughs> ну да. сбили. А, а что, часто прилетает? Прилетает. Ну когда прилетает? Прилет... Когда последний раз прилетала? Ну, ну месяц назад. Ну, а так это кто, часто, это типа раз в месяц получается. Ну не, не считая <laughs> того, что <laughs> Беспилотники, беспилотники прилетают. Так я же не говорю, что пакеты прилетают. Нет, так я знаю, что беспилотники. Так все беспилотники сбивают, Министерство обороны говорит. А -а -а. У, У нас, нас море падает, падает знаешь сколько. Ну, если падает в море, я так понял, то сбили. Они а, не, долетают. не долетают просто. А, ну так, тогда, я так понимаю, пролетов нету, оно все падает в море, то есть нету никаких повреждений. Нет, есть повреждения, которые не долетают обратно домой. Что-то я не понял. Как это? Но не... есть, есть, которые беспилотники обратно не летят, не долетают до дома. Наши значит, украинские? Они не а какие еще? А что, наши беспилотники не долетают к Украине и падают у нас? Там не, нет, гони, нет. не гони о чём, знаю. а мне не знать? А ты, ты вот слышал недавно в вот, вот, Таганроге, а, наверное, полмесяца назад а, на Николаевском шоссе упал беспилотник? А ну давай загугли. В Таганроге? А ну подожди секундочку. А ну загугли. Да. А ну загугли. Ну может месяц назад. Что мы сейчас? прищем в Яндексе. Беспилотник упал. А так возле, а не на шоссе. Блин. Возле упал. Правда? Еще, Еще, Еще раз. раз. Беспилотник упал возле оживленного шоссе, в Таганроге. от удара пострадали машины из, из склад кадры. На месте разгорелся ну, сильный пожар. Ну да. Да только Он упал возле нефтя... Нефтя... нефтяной базы. Вопрос, это наш, Маш, который не долетел, не долетел туда, куда надо. А слушай, а где есть информация? Здесь написано, что это были украинские дроны, которые сбили. Угу. Министерство обороны пишет. Ну, мало ли ну, что, что пишут. пишут. А, есть погибшие или типа все нормально? Нету. Ну, ну это слушай, это хорошо, что не попали хотя бы по людях. Конечно. Это, это геран, получается, упал. Да. Да Слушай, ну, это единичный, единичный случай. Ну, типа, чё? Это, ш, не, это, такой, это, не, это единичный не единичный случай. случай. Не, ну я слышал, что типа в Белгородской... Я, месте... я, что... я, я же не, не, не буду понял, говорить тебе, что... сколько их именно упало и прилетело. Обратно не долетело Абра... домой. Не, ну я там понимаю, что, например, э, в Белгородской области КАБы падают иногда. Ну, потому что, типа, советское ну, ну, вооружение... Ну, это совсем другое. другое. Ну, там, типа, КАБы — это советское вооружение, типа, переработали, я понимаю, там идет сбой. Но все-таки Герань — это же новое вооружение, как они не долетают? Типа что, топливо заканчивается или как? Ну, или возможно. Раб, возможно. Или РАБ работает? Не знаю. Я помню, слушаешь... Это... Это надо спросить у наших. наших. Я помню, что в прошлом году в Таганроге упал, прилетела ракета где-то по ресторану какому-то, да? Ну, было, было. Это была типа ракета украинская или это ПВО сбила ракету? Нет, там украинская была. То есть они. И там было две. То есть Нет, они... одна, две. Две ракеты прилетели по ресторану? Нет, одна, одна по ресторану, по ресторану а другая, другая в другое место. Упала. Так, а, а то есть сбили, если упала, или она попала по какой-то цели? Не я могу тебе сказать. сказать. Да нет, ну типа, я, я видел видео просто, что прилетела на заднюю часть ресторана, а вторая сказали, что вторую, вторую ракету то ли сбили, то ли она... А, она упала, вторая ракета упала под Азовом где-то там. Нет. Так, а куда тогда вторая ракета попала? Типа по военному объекту ты имеешь в виду? Ну, рядом а, с портом. А, с портом. Так, ну, я и говорю, типа, у -у -у. Под, под Азовом э, сбили ракету. А, не, подачи. Ну... Э, по нефтерезервуарам, если не ошибаюсь, тогда ударили, да, вторая ракета под Азовом? Почему под Азов? Ну, под городом Азов. Азов, не знаю, где от нас. Одна, так, я помню, что две ракеты. Одна ракета, одна, одна одна ракета, ракета в центре у нас. Азов. да. А другая у нас в море они в Азове А, они типа били рядом. Да, да, да. Так это получается, они наносили удар этим, э, Нептуном, типа, противокорабельной ракеты. Ну, типа, у них есть Гром-2 и Нептун, противокорабельные ракеты. Может быть. Я понял. Слушай, ну это такое, типа, единичные случаи за два с половиной года. Почему за два с половиной года? Это же не за два с половиной года. Есть, которые зимой прилетали, есть, которые весной прилетали, есть, которые... Ну, блин, что тебе рассказывать? Нет, так я говорю, это единичные случаи за два с половиной года. Есть, есть, которые на 9 мая нас поздравляли марта. Девочек поздравляли здесь. 49 прилетов было. Понимаешь? Прилетов или сбили 49 беспилотников? Прилетов. Именно прилетов. Так да куда? Ну, типа в Ростове 49 прилетов или Таганроги? Таганроги. Именно. Там, 49 прилетов. Это, ну, типа, это... Ну, это не видно, то... в нам 100%. разговаривать? А типа можно, там? можно да. загуглить, найти эту типа инфу? Еще, Еще раз. Типа можно зайти в интернет и вот найти информацию о том, что были прилеты, или есть какие-то видео? А тебе и это никто не скажет и никто не, не покажет. Ну слушай, я думаю, ты преувеличиваешь, типа 49 прилетов — это много. Да. это не было. У нас в Донецке был лишь один прилет. 11 марта в этом году глупили кассетным чем-то? Я не знаю, говорили, что это атакам собили, я не знаю, правда или нет, но попало типа по воинской части, ребята живи на технику разнесло, много техники пострадало. Это единственный раз. Ты, Ты понимаешь, когда вот 9 марта, марта было марта... это все, вот 9 марта с двух ночи и до 5, 5, утра, когда 5 утра, когда прилетало утра, это, все? это все, у, у нас, нас здесь было 5... просто. Просто пацаны, которые ПВУшники, молодцы, оху... они все нас разбивали. Это, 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 было над домами, это разбивали они. Вот крайние, когда сбивали, у меня по крыше здесь летели подшипники. Просто они ж вот я, я спал, ну не спал уже. Мы в подвал спустились. И такой шорох стоял здесь, что просто... Нет, ну так было. слушай, это же были, получается, не прилеты, а все... в лампы упали. Да, да, это, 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 все сбили пацаны, это над нашими головами, это над нашими домами было. Это не то, что там просто было. Это с которые панцирем у нас стоят, это... Вот это... просто. Нет, слушай, в Ростовской области, я знаю, типа, все нормально. Это самое худшее, что было, это mm -hmm. был прилет по Пролетарску, да, по нефтебазе когда горело там сколько, 17 дней. Вот там действительно был пи... Но это не сравнится с Тверской областью, когда украинцы попали по складам с боеприпасами, что там 10 тысяч человек эвакуировали, взорвали самый большущий склад с боеприпасами на европейской части нашей страны. Еще bana, раз, кто где? В Тверской области, в... Когда, или... да, э, нет, Тверской? Не, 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 не. Но, а, People, нет, а как они в Тверскую область залетели, допустим? Или в нашу twitch. Ростовскую область они долетели? нет, я знаю это все полностью. У меня пацаны, которые МЧСники работают, ну, так же, которые приезжали в Сальск, и туда приезжали москвичи, и они сказали, слушаем это сколько времени. Не, ну, Потому не что, что этого, это мы не потушим. Не, ну слушай, там было Но реактивное топливо. Реактивное топливо ты -то не потушишь. Оно должно выгореть. Ну понятно. А у нас же в России у нас же все есть. И все мы тушим, и все мы делаем. Петрович, ничего мы не делаем. Не, ну слушай, по поводу и пролетарской и ситуации у нас я... в мы ничего ничего не делаем абсолютно. абсолютно. По поводу пролетарской печальной ситуации, потому что типа попали по одному резервуару и не сделали при... ну, ничего не сделали. То есть помимо того, что это перебросилось дальше, так еще и загорелись дома спустя две недели. То есть за ну, две недели это можно было. было верить яму, чтобы огонь не пошел в сторону дом домов. Даже этого не сделали. Вот именно. Я понял, хорошо, все, Ванька давай, слава да, Украине, ты. героям слава. Вот, вот смотри, кому? Слава Украине, героям слава. Почему, Почему? героям слава и Украине? Почему? Причем тут <свят> Украина? Так потому что я из Украины, Донецк. Друга частина цього відео. Зараз буде розмова з Конторським, це громадянин Російської Федерації, який працює на ФСБ, його ціль виправдовувати дії російської влади та російської армії. Тому, будь ласка, напишіть коментар, що ви думаєте, поставте лайк, підпишіться на канал. І народ, у мене через два дні буде день народження, тобто рік пройшов вже цієї інформаційної війни. Долучіться, за підтримайте мене та канал. У вас ось тут буде qr код на банку Моно, тому скануйте його. А чому вам А криминалистики, а ты о чем? Политика, война. О, ты по образованию политик или военный? А что, простого человека в течение всей жизни война и политика ни в коем случае не касаются? Нет, она касается, она хочется поговорить с профессионалом. Не нужно... Вот я, например, криминалист, да? А ты профессионал политики или военный? Не, не нужно быть политиком, чтобы общаться на тему политики. Ну ты сказал, политика и война. Да, это, это те темы, которые меня интересуют, которые я по чуть-чуть-по чуть-чуть изучаю. Э, хорошо, ты чуть-чуть изучаешь военные дела. Давайте обсудим военное дело, что вас интересует. Давай, что такое поправка на деривацию? Еще раз что говорите? Что такое поправка на деривацию? Война меня интересует между Украиной и Россией. Они, это они, военное дело. Они понятия в военных делах. Вот а вы вот хочу... это как политика тебя это да? ему политики войны, да. А -а -а. да. То есть ни о чем, да? Ну, ни о чем, слушайте. Если, не... да? Если, хотите поболтать, я могу задать вопрос. Посмотрим, какой вы эксперт. Я думаю, разбираетесь. А -а -а. Задай вопрос. Да. Как вы относитесь к мародерству российской армии в Курской области? Для того, чтобы мне как-то относиться, мне надо увидеть материалы уголовного дела, uh -huh. вот. мало того, протокол осмотров места происшествия uh -huh. и чуть минимум до да, заключения какой-то экспертной группы. Понял. Э -э, слова властей. Под... Слова мне ни о чем не говорят. Слова властей, властей. Слова властей не подтверждают тот факт, что Вообще есть не... действительно мародерство. Еще раз объясню, говорить нужно все, что угодно». Uh -huh. Политика, политика, власти ссылаются на факты. Как бывший экс-министр губернатора. Вы спросили меня про криминалистику. Нет, я задаю вопрос, как вы относитесь к мародерству? Это уже установленный факт. А Мародерство. А не криминалистика. Нет. Хорошо, номер уголовного дела где установлен факт, то это уголовное преступление? Установленный и, факт. Да, факт да, и вы, и, и вы отвечаю вам. Установленный факт правоохранительных органов, которые во время военных действий не открывают военные преступления военнослужащих Российской Федерации, но до, к ним имеют доступ определенные лица, которые имеют какую-то имеют, имеют какую должность во властях. И вот сегодняшний Министр транспорта Российской Федерации, то есть бывший экс-губернатор Курской области, ссылаясь на результаты расследования правоохранительных органов, заявил, что российская армия занималась мародерством в Глушковском районе Курской области и все наворованное отправляла почтой Российской Федерации к себе на родину, в любую область, из которой они понаехали. И вот исходя из таких слов... Вот, на которые ссылается политик. Я и задаю вам вопрос, как вы относитесь к мародерству вашей армии? Еще раз объясню. Значит, я не могу относиться к словам людей. Мне нужно материал уголовного дела. Вы очень, очень плохо манипулируете. А потому что во время не боевых не действий между но... Украиной и Российской Федерацией не раскрываются военные преступления. Не раскрываются считаете, военные не преступления. Правда? И вы хотите сказать, вы же из города Киева, правильно? Нет, и у вас плохо, в чате... плохо нет, работает нет. приложение. Нет, не из Киева. Ну не важно. И вы считаете, что в Буче не работает группа криминалистов? Я считаю, которые... я считаю что если вы ссылаетесь на какие-то факты, не нужно ссылаться на ту расширение для чатурлетки и утверждать, что я живу в Киеве. Потому что это сразу я показывает. Это сразу против, противоречит вашим словам, что вы будете разговаривать только по документам. А когда вы да. просто на пыль ссылаетесь, вы показываете вот свое образование. Полагаю. Вы его с утверждением сказали. Нет, я предполагаю. Так вот, вопрос простой. Как вы относитесь как? к мародерству к армии Российской Федерации в Курской области? Мародерство это плохо, но факта пока законодательного нет. Не было ни суда, да. ни следствия, ничего. Следствия было, именно министр Мародер. транспорта... Российской Федерации ссылался на следствие. Какое отношение министр транспорта Российской Федерации имеет к делок? Бывший экс-губернатор. А? Я же вам отвечаю: бывший экс-губернатор Курской области встретился с беженцами из Курской области. Вот, и он отвечал им на вопросы этих беженцев, потому что они были не уверены в том, что им вообще кто-то что-то выплатит за то, что они потеряли из-за действий российской армии, из-за того, что пабы летают и так далее, за то, что Россия принесла войны на территории России. Вот, когда он с ними встречался, люди ему задавали вопрос, что будет с теми, кто обворовал наши дома. И он сказал, что этим уже занимаются правоохранительные органы. Есть факты, Мародерство, как со стороны местного населения, так и со стороны российской армии. Тогда У -у -у. он будет обращаться в определенные э, структуры, чтобы запретить пересылку через почту с приграничья Курской области а, на территорию а вот территории Российской Федерации. То есть он понял, что факты есть, но пока решений никаких нет. факт, мародерства есть, и он на этот факт ссылается. Не нужно не нужно ссылаться на окончание суда, потому что суд может осудить их и через год, и через два, и через пять. Эта процедура может затянуться. Видео подтверждение того, как ваши военнослужащие вскрывают магазины и дома, есть в интернете, они гуляют везде. И люди возмущены тем, что ваши мародеры, которые должны были защищать родину, вынесли полностью все из их домов. Ну, ну хорошо, это есть факт какой-то, чем-то подтвержден? Да, словами экс-губернатора Курской области. Ну, хорошо. Завтра он скажет, что такого не говорил. Дальше что будет. Вот если он скажет, тогда можно говорить, что это было вранье. А на данный момент он ссылался на факты, на расследование правоохранительных органов. Вы очень... Вы очень... Манипулируете и манипулируете, Я и пытаетесь вокруг до да окна ходить на моем вопросе. Я же вам уже ответил, что во время военных боевых действий ваш суд не будет публиковать решение суда. Есть а факт, есть? Есть есть подтвержденный проводят? факт мародерства со стороны ВСРФ. Все. Суд чем подтвержденный решением суда. А, все. Когда я прошу номер решения суда... Я же вам, смотрите, последний раз повторяюсь и просто сразу дам. Во время боевых да. действий российский суд не публикует преступления... И... На основании какого Преступления я, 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 я. военных сил Российской Федерации. На основании чего? На основании решения суда. А, решение суда да. на основании решения суда. Да. да. Вот он номер. экс-губернатор, четко так и заявил. Что, а ничего да, Потому что да, он да, отвечал да, на вопросы да, беженцев, да, у которых в да, СРФ вскрыли да, дома. Он сказал, он сказал, никакие лица не будут опубликованы. Кто своровал, что своровал и так далее. Есть факт, этим занимаются правоохранительные органы. Все, на этом точка. Они будут 10 раз повторяться. А, давайте, давайте я лучше вам дам номер э, телефона губернатора. Вы подзвоните и у него спросите. Давайте. Давайте, давайте записывайте. Давайте спрошу Так, э, администрация. Нет, ну это я сам найду, подождите. Я думал, у, у вас в мобильный телефон. Че, адми, администра... а а вот. а, адми, адми, администрация? Курскую. А, ну это все, подзвоните и спросите номер. Ну, это слышите. Не знаю. Ой, да, услышите да, да, да. тот же самый мой, мой ответ, что во время боевых действий никто вам не будет предоставлять личные данные тех военнослужащих, которые своровали, потому что их данные засекречены во время боевых действий и, в принципе, в обычной жизни никто вам не надаст никаких данных. Я понял. Mm -hmm. так, только до какое отношение губернатор mm как? -hmm. Mm -hmm. Члены исполнительной да. власти имеют отношение к судебной власти. Видимо, вы не услышали не губернатор, а экс-губернатор, да. который встречался, И который, Тогда, да. который встречался, Тогда, да. который встречался, да. с, который встречался да. с беженцами. Да. Беженцы да. вышли за день до общения да. с экс-губернатором на площадь в Курске, да. вот, чтобы власти их услышали что армия российская ворует все у них в домах, в доме. И они не могут с этим ничего сделать. Приехал губернатор, который обвинил... Приехал губернатор, который обвинил их в том, что они продажные и работают на заказ служб Украины. Они обратили их к своему любимому губернатору, которого они когда-то избирали, но Путин его убрал. Тот согласился, что он в течение дня даст им ответ. Он связался с правоохранительными органами, так как он человек, который... не вот, вас опять поменялась версия. Нет, смотрите. та же самая версия. Вы просто слушаете невнимательно. Если бы вы слушали внимательно, вы бы услышали. Так вот, он связался в течение дня, получил информацию и ответ о том, что есть а мародерство. Вот. А с кем он связался? С местной полицией. Курской области. Mm -hmm. Да. И полиция. А почему полиция не выступила и не сказала, что потому у нас есть, что есть. Это, не пол... это не полномочия, полиции. Не полномочия... А По... полиции приходить на просьбу граждан Российской Федерации. Они обращались не в полицию, потому что это уже было бессмысленно, полиция им не отвечала. Обратились к политику, который имеет власть какую-то у вас внутри, которого кто-то знает. И милиция, и вот человеку, да. у которого есть власть пришел, узнал, и этим жителям все рассказал. Скажите, он же министр транспорта уже ничего там отказали. Вот на это же самое время буду повторять, врачом. Еще... Поставь лайк, да подпишись.